Майстриня Марія Гаращенко у нас у студії і ми продовжуємо готуватися до нового року. Як сказала наш астролог, треба дарувати екоподарунки. Тож сьогодні Маша, ви нам розкажете, як зробити з паперу дуже гарний подарунок. Добрий день, Даша, добрий день всім. Я сьогодні пропоную зробити ось такий вот магніт на холодильник з фотографією. Тобто це от моя дочка, а ви можете. любую фотографию ставить. То есть это будет отличный подарок для родных, близких, и думаю, обрадует, и достаточно просто его делать. Для этого нам понадобится переплетный картон. Я заранее прокрасила торцы белой акриловой краской, для того, чтобы все выглядело профессионально и как бы правильно. Ну, до речи, Новый Рик тоже мы... Да, создадим эсоции. эффект, конечно. А также заранее подготовила вот такой вот, вырезала из нашей бумаги, скраб-бумаги, которая вот есть разное большое количество. Я вырезала заготовочку чуть меньше нашего переплетного картона. Что я сейчас сделаю? Я сейчас хочу создать эффект инея. Для этого нам понадобится белая акриловая краска и краска серебряная. То есть я сейчас просто макаю кисточку нашу в красочку и прокрашиваю вот так вот наши уголки. И створится эффект инея, так? Ну да, как бы мы сделаем вид, что... Це і ні. Так, да, це що це сніг. Ну Вже ж напередодні Нового року так хочеться снігу, чогось казкового, такий слушний подарунок бути у наході. Да, ми немножко затяняємо красочки і робимо акцент на нас. Взагалі таку рамочку ми можемо прикрасити будь-якими новорічними символами. Да, конечно. И буду я больше светкого. Да, я подготовила снежинок, подготовила разные как бы, варианты. Сейчас мы это все потребим. То есть, теперь мы возьмем э, краску с блестками и тоже пройдемся сверху. Да? Так, так. Э, я не знаю, видно ли это по телевизору, но при рассмотрении, то есть мы увидим блю... что оно блестит, как бы такое заснеженное, красивое. то есть. А может быть, как бы человек так особо не увидит, но на самом деле как бы разница между краской будет. Есть, если взять покрашено, не покрашено, то мы увидим, ну, что Бусти, лучше, не конечно. Так. А чи потрібно чекати, поки перший шар засохне, чи можна зразу на біленький вже красити? Ну, в нашем случае можно не ждать, потому что у нас прозрачная акриловая краска и она Ничего отлично не ложится, да. То есть просто блестки покроется. Так, отложим это все сейчас сюда и займемся нашим декором. То есть, вот в моем случае у меня идут вот декоративные шарики, вот снег снежинки, какую-то подвесочку я взяла. Хотела заметить, что у меня вот тут вот есть вот такая вот ленточка сделана. То есть, отличная идея для того, чтобы. Ручка то есть, нигде не загубилась. Да, да чтобы мы могли записывать. Возьмем наш декор. Вот я подготовила вот такие вот веточки. То есть просто композиційно и как-то складываем, как нам нравится. И робимо вот такие новорічные кульки. Да, то есть вот у нас такие. Такая импровизованная ялинка. Да. Вот так загинаємо і стрічкою перевязываем. Да, вот я специально такую новогоднюю ленточку взяла. Перевязываю. Так стека такая Можно туда, то -ту -ту туди -ти и ялинковую какую-то, так uh, да, можно использовать какие-то можно веточку искусственные заделочки. То есть, ну, по нашему желанию, по нашим возможностям. В декоре можно использовать все, как я говорила всегда. Все. Есть, да, мы можем использовать и пуговки, какие-то красивые бумажечки, то есть вот мы купили какое-то украшение, и можно его использовать. Так, теперь мы нашу основу просто приклеим. Для этого я использую вот этот глобус клей. Взади можно будет, так? Ну, кроме ПВА, потому что ПВА, к сожалению, можно, да? ну, он, бумага начинает волнистая быть. То есть мы хотим, чтобы у нас не было полнов, да, вот. то, есть мы... то есть Покрываю. Так, и приклеиваем на нашу основу все, это суперклей достаточно быстро у нас сплатывает то есть около ну, там, минуту -то. и можно уже продолживать и працевать так, сейчас то есть вот мы клели то есть все отлично держится то есть уже какая-то заготовка ее можно использовать как открыточку так у нас есть у меня вот есть вырезанная вот такая вот основа нашей рамочки. Я вот сюда сейчас. Она такой штаперовая, да? Да, это бумажная снежинка. Я ее вырезала. То есть внутри сделала дырочку. То есть можно не обязательно вот такую сложную делать, можно взять квадратик, можно взять кружочек. То есть не обязательно себе так. Какая идея? Идея в том, что мы можем менять нашу фотографию. То есть она тут у нас не закреплена. А вот таким вот образом. Сейчас, немножко жестко. То есть вот она достается тут. То есть мы можем любую фотографию ставить. Або изменивать. Да, мы можем менять фотографию. То есть, поэтому я сейчас делаю, я просто сверху оставляю место. И вот так по, по бокам и снизу клеиваю нашу снежинку. Сюда же мы потом ставим, то, есть, то что посчитаем нужно. То, есть, то же самое. Фиксируем они полностью. Да. Вставляем сверху и по бокам. То есть просто проклеиваю, Много клею. И нашу и прокляваю с обратной стороны мы посадим на вот такой вот толстый переплетный картон для того чтобы был эффект объема то есть я вырезаю сейчас по размерам нашего круга я вырезаю такой, чтобы не такой Шматочек мы вырезаем ну, да. и приклеим на зворотный бик. Да. Потом мы это все посадим на основу. Переплетный картон, очень, так как мы стараемся делать экономно, мы его можем использовать, это недорогой материал, а используется во многих вещах, то есть для создания объема он отлично подходит. То есть вот обычно свиненный скотч двусторонний используется, но он как бы дорогой, и смысла в нашем случае вот, нет. Вот, таким образом мы приклеили, и когда мы посадим, у нас будет как бы эффект объема создаться. Так, теперь мы начинаем подготавливать нашу основу. А, для этого я взяла кружева. Сейчас мы просто какому то вот, как нам нравится, будем их клеить. Клею я вот на клей-пистолет. То есть просто Берюємо святковий настрій за допомогою мережи, або ефект узору від морозу, наприклад, на склі. Ну, Ось вот дуже модно Це шебішик, от такой взорчики, вот. какие-то кружальчики. Приклеїмо будь як, як хочеться. Так, ну, да, Тобто, у нас зверху ляжет наша рамочка, поэтому. Наши кружева, в принципе, особо видно не будет, но они создадут как бы, свой эффект, потому что без них оно будет смотреться пусто. Так, вот мы приклеили, и также показываю. Вот так у нас вышло? Да, ну, как бы хаотично я приклеила. А также я вот сейчас снизу также положу кружевчики, то есть для красоты. Дополним о а балерин, да, да, балерин, Да, да. Хорошо ты заметила. То есть мы дополняем Нашим Ну, вот так у нас получилось. А теперь как бы забьемся нашими декорами. То есть у а нас декор будет сбоку. Рамочка наша будет. Рамочка может трошечку вылазить, и нам же не будет. Да, дорога. конечно. То есть это по задумке автора можно как, бы как, угодно делать. То есть веточку мы также приклеиваем на клей пистолет. Достаточно хорошо он держит. Быстро застывает. То есть в нашем случае идеально. То есть также мы можем как-то вот эту ленточку. без рамочки Без цієї сніжинки з фотокарткою виглядає чудово і можна вже підписати листівку і подарувати. Наша задача зробити би, какую -то... А Не просто листівку, да, а, наша... а з Так, да, З фотографією, щоб було приємно. Проте сьогодні новий рік, можливо, хтось не встигне, можна зробити і такий трошечки скорочений варіант. Петря Заемозаева. Просто хочется сделать подарок, которым можно пользоваться, потому что просто как бы, открыточка, она ну, малофункциональна. А тут как бы и фотография, и блок для записи, и ручка. То есть очень, ну, мне нравятся такие подарки, которые Отличие можно, да, подарки. пользоваться ими, а не так, что мы их так, ой, как красиво, и куда-то положили, оно потом пылится у нас лежит, и мы не пользуемся. Вот так, как бы было интересно. То есть, я сейчас вот снежиночки приклеиваю. То есть декорирую нашу рамку по собственному же усмотрению. То есть вы можете использовать также снежинки вырезанные из бумаги, из салфеточек, из любого материала, в принципе. Так, теперь мы приклеиваем нашу рамку. Главное приклеить ее по три Правильно, по, он, да. Так, сверху. сверху у нас отступ. Угу. А, снизу у нас идет... Так, я еще вот дополню. взяла бы, наверное. Да, да. да. на Вот платье использует. Какие-то акценты можно добавить такими вот вещами. То есть э, мы сначала подготавливаем основу, потом мы будем сверху клеить нашу рамочку, потому что как бы приклеив рамочку мы уже ничего не сможем сделать. Рамочку Снова, придут, да, уже да. ничего не, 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 не долезем вот. Но в то же время какие-то акценты, вот эти мелочи, они создают настроение, они создают целостность картины. Потому что вот я когда только начинала заниматься скраббукингом, я вообще не могла понять, вот как это, вот я делаю, вроде, а вот чуть-чуть не то. Потом выяснилось, что вот всякие мелкие детали продуманные, они делают настроение. Те же самые блесточки, там пуговки, подвесочки, они все играют свою роль. То есть человек может и сразу не понять, что ты использовал, а как бы, общий эффект есть. Загальная картина выглядит лучше. Да, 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 конечно. Тоже сажу на суперклей. Где наш клей? Угу. Приклеиваем еще близко так. -то сделаем. Это будет серединка нашей снежинки. Такая яскравая. Да, хочется ее дополнить. То есть, конечно, она мелкая, наверное, лучше работать с там, пинцетиками. Ну, если ну, не поспешать дома, то можно... Ну да, спокойно, в спокойном там. темпе, да. Так. Также у меня вот есть вот такой вот тежик, тоже у меня балеринка такая зимняя, то есть я хочу как-то вот так вот это оформить. Чтобы выглядало. Да, трошечко. выглядало. То есть я делаю То есть наворачиваю нашу композицию чтобы она была непростой вот, полностью запомнит да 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 отлично снежинку ножами не але она все ж таки есть ну да она есть она ее на самом деле видно когда мы посмотрим мы увидим что там как бы есть наша снежинка створения такой загадковик Каждому хочется зазернуть и подивитися, что там, в середине. Ну, нам же не обязательно раскрывать все наши секреты. То есть нам надо... То есть вот так, э, получилась наша как бы, рамка. А, теперь нам понадобится приклеить наш блок для записи. Вот, вот, вот. И сделать нашу как бы, для ручки. Стричечко. Да, я взяла обыкновенную ленту 5 сантиметровую вот из нее мы будем как бы делать ручки то есть тоже мы сначала у нас остается 3 минуты, да. мы еще встигнем показать все этапы мы успеваем, да, да. смотри, теперь мы быстренько приклеиваем нашу ленточку мы просто ее приклеим, потому что не будет видно ее. Да, правильно. мы закроем, вот нашим блоком мы закроем то есть ручку возьмем, которую мы хотим подарить, то есть, для того, чтобы ширину не промахнуться. Здесь пробытно, так? Ну, да. реально. Чувствую самое. Так. И теперь мы садим наш блок. Так уж приклеиваем. Да, да, приклеиваем. То есть потом при желании человек сможет заменить этот блок. То, же самое. то есть либо на клей-пистолет, либо на суперклей мы его садим. То есть такая краса у нас вышла. Да, то есть с обратной стороны мы потом возьмем наш лист вуила, как бы вот это просто, и приклеим. То есть можно теперь на холодильник, либо на какие-то доски. То есть я думаю, что это достаточно интересный, так, функциональный подарок. І можна його зробити швидко, от ми за 15 хвилин зробили. Так, да, тобто це достаточно просто дістатися, але думаю, що кожному буде приємно отримати такий подарок, якщо ви якісь фотографії родних близьких вас. Тут можна написати знову. Або можна подарувати зі своєю фотографією, що це буде. Так, так. то експериментуйте, ось таку красу можна виготовити дуже швидко. Сьогодні до нового року ще можна встигнути. Є такий ще варіант: ось така фоторамка у нас є з штучними квітами. Також, якщо у вас вдома є, можливо, не потрібні квіти, можна їх приклеїти до фоторамки. Ну, це готова фоторамка, да, просто покрашена і декорірована. Тобто можна по зимньому варіанту зробити. Тобто все залежить від фантазії. Так. Тож у вас є час, шановні глядачі, зробити такий чудовий індивідуальний подарунок вашим близьким. Вже близиться час фіналу нашої передачі і також близиться час настання Нового року. Тож ми вас вітаємо, ми бажаємо вам щастя, добробуту, миру. Творіть разом із нами прямо зараз для вас сюжет з дуже цікавим рецептом, який, можливо, ви сьогодні приготуєте до новорічного столу. Ще раз з Новим роком зустрінемося у 2015-му.